Десантники Северского района отпраздновали День ВДВ добрыми делами. В очередной раз они приезжают к воспитанникам Северского реабилитационного центра для детей и подростков с ограниченными возможностями. На протяжении 5 лет они устраивают настоящий праздник для детей, а малыши с нетерпением ждут в гости больших и добрых дядь в голубых беретах. Идейный вдохновитель ежегодной акции – ильчанин Никита Бердников. Когда-то просто кинул клич в социальных сетях. Отозвались десантники со всего района. Правда, в этом году участников акции меньше. Многие ушли на СВО. Однако добрую традицию не собираются прерывать и приглашают в братство новых участников. Хотелось бы, конечно, больше вовлеченности молодых ребят, потому что как костяк вот собрался, у нас человек 30, так и мы идем. Им молодых почему-то нет. Не знаю почему. Если кто-то видит молодые, присоединяйтесь, мы не кусаемся, ничего тут такого нет. Сверхъестественно, каждый по возможности уделяет время, внимание детишкам. Это здорово. Никита Бердников видит огромную разницу между словами «ВДВшник» и «десантник». Последнее для него звучит гордо. Мужчина хотел бы избавиться от старых стереотипов и показать людям, а главное подрастающему поколению, кто такой настоящий представитель воздушно-десантных войск, знающий, что такое долг и честь. Хотелось бы, я же говорю еще раз, больше это выдать в массы, так сказать, чтобы принимали и развивали хорошее, нежели какие-то стереотипы, которые в 90-х прилипли к воздушно-десантным войскам. Мы против этого. Купание фонтанов, там, пьяный выход. Ни разу не купались в фонтане? Нет, не купался. Зачем? Есть бассейны, пруды, ну, специализированное место полно. Фонтаны, я считаю, это неправильно. Грязно, некультурно. И не наша эта традиция. После небольшого, но зажигательного флешмоба отправились на мастер-класс. Ребята с удовольствием самостоятельно оформили свои угощения, а после съели во время чаепития с гостями. Десантники пообещали обязательно приехать в следующем году, не нарушая дружеской традиции. Спасибо вам за теплый прием. Ждите нас каждый год. Спасибо. С подарками. Мы вас любим. Ура!